Я научу вас говорить без ошибок. Привет! О, пишущие братья. Ну, хорош работать. Давайте разомнемся. Дело хорошее. Убьем двух зайцев. Поиграем и в английский разомнемся. Эд, мужчина, я тут вспомнил, мне срочно нужно главному редактору. Не-не-не, Лех, отвертеться не получится. Мы будем играть, а игра – это действие, а действие – это глагол. Все глаголы в английском языке можно разделить на две группы. Те, которые присоединяют инфинитив, то есть это глагол с частицей to, и те, которые присоединяют страшный герундий. Да, Лех, ничего в герундии на самом деле страшного нет. Это, ну, по сути, всего лишь глагол, к которому прибавили три буквы. Я знаю, какие. I-N-G. Мы хотим играть. Кто переведет? Проще простого. We want to play. Давай уже. Правильно. Глагол want присоединяет инфинитив. А вот глаголы, которые требуют герундия. Start. Begin. Start playing. Любить и все синонимы. Love. Like. Enjoy. We love playing. Не любить и все синонимы. Hate, dislike. Не люблю проигрывать. I hate losing. Заканчивать и все синонимы. Stop, finish, quit. Stop playing. Все, что ли? Нет, продолжаем. И все синонимы. Go on. Continue. Playing. Теперь вы знаете, как сказать правильно.